тут в соты, получается, заложили утеплитель для того, чтобы исключить скрипы пола от ОСП и, соответственно, на обрешетку, или как это правильно называть, лаги, короче, все проходим силиконом, прям самый дешевый, но он позволит исключить скрипы. Эти панели, они у нас сразу были зарезаны на производстве. Сначала, соответственно, подогнали панели, чтобы на стыках были, подрезали и просиликонили лаги, на них уложили и все уже капитально крепим саморезами, прикручиваем.